Здравствуйте всем. Для обладателей Kia Ceed 2013 года. Вот эта машинка я показываю, да? И все, кто сталкивался с тем аппаратом, все прекрасно знают. И я думаю, многие знают. Скрип передней панели. Она скрипит. При езде особенно. По грунтовым дорогам, по неровным дорогам начинается скрип. По ровной дороге едешь нормально все. Как только грунтовая или колдоебины, кочки, скрип. Такое ощущение, как будто в панели где-то здесь внутри что-то трещит, гремит. Я ездил, изучал, смотрел, щупал, трогал, залазил со всех щелей. Ну, это, короче, надо снимать панель, шумку делать конкретную, все. Но попробовал вот сюда, вот в эти вот места. Вот в эти вот места. Вот у меня тут стоят. Вот здесь. Вот здесь. Короче, 4. Это скрипит стекло, блин. Панель. На кочках и везде. Поровно едешь нормально. Как только кочки или грунтовка. Передняя панель об стекло скрипит, шуршит. Я и пробовал, как на некоторых там сайтах пишут, брызгать и силиконовой смазкой, блядь. Короче, всякой хренью брызгал, ничего не помогает. Взял, попробовал вот такую вот резинку толстую. Хрена знает, от чего она. Взял вот такую толстую резинку, отрезал сантиметра по 2, по 3. Там кончик заточил немножко, чтобы более-менее было. И вставил вот сюда, вот сюда, вот сюда 4 штуки между стеклом и панелью. Просто попробовал. Вот уже 3-й день езжу. И по грунтовке, и по кочкам, и по бездорожью. Ничего не скрипит. Зараза, блин. Спереди вот это наша панель об стекло. И создается вот такая вот хрень. Слышно? Она вот так об стекло трется. И вот такой трескотень по бездорожью происходит. Ставил резинки, перестало все вообще. Нигде ничего не шуршит, нигде ничего не скребет, нигде ничего не трясется. Ну, вот такая хрень торчит. Конечно, не очень заметно. Ну, косячина такая, блин, на панели есть. Зато не скрипит. Все, всем спасибо за внимание. Может быть, кому-то поможет. Может, кому-то понадобится. Может, кто-то придумает что-то другое. Но разбирать панель я не хочу из-за этого всего. Спасибо за внимание. Пока-пока.